вам представлена, ну, эта схема такая, чисто дистанционная, показывающая, что такое современный открытый дистанционный курс. То есть курс, который использует самые разнообразные ресурсы, которые есть в интернете. Ну, вам, естественно, плохо видно, и мне здесь тоже не видно хорошо, но я вам могу показать, вот э, здесь было бы, конечно, было лучше, я бы показал, выделил на экране. Здесь представлен модуль, Здесь представлен YouTube, здесь представлен э, Google Groups, то есть, э, здесь представлены Вики, здесь представлены, ну, стой, все, все можно, практически все, что вы сейчас вот, самое популярное да, в интернете, здесь представлено на этом слайде. То есть вот примерно вот такую структуру, достаточно сложную структуру имеет современный открытый дистанционный курс. Это открытый курс, который проводил Стивенс э, в свое время. Значит, массовые курсы, э, массовые курсы появились э, сравнительно недавно, в 2008 году. Но вот я на пленарном заседании вам говорили, да, вот темп развития сейчас информационных технологий. С 50-го года по 200 год мы писали компьютерные программы, отрабатывали с 2000 -го года до 2008 -го мы осваивали конструктивизм, конструктивизм, социальный конструктивизм. И вот уже, смотрите, два года подряд идет фактически коннективизм, и на Западе начинает задавать вопрос, а что следующее? Четвертая генерация, когда она появится, и предполагается, что вот она вот-вот-вот появится. То есть новый, совершенно новый подход к обучению. Значит, ну, таких курсов э, очень много. Вы видите, вот курсы, в которых обучалось 600 человек, курс «Открытое образование», в котором брало 60 человек, курс э, «Коннективизм, коннективистские знания» 2200 студентов обучалось. Причем самое интересное, в этом курсе была представлена э, группа э, Венгерская группа, которая имела контент на венгерском языке, они общались на венгерском языке, то есть как бы для них было два языка общения венгерский и английский. Была группа итальянская, которая общалась на итальянском, на английском. Контент был частично итальянский, частично английский. То есть вот примерно то, что сейчас, что такое открытые дистанционные курсы. Ну вот немножко динамика, да, это динамика в американских вот этих, позднее канадских, это и Сименс, и Даунс, это представители университета Атабаска, это один из ведущих университетов мира. Значит, здесь видно вот количество участников, то есть как нарастает количество участников, как нарастает вот самая высокая кривая, которая здесь представлена. Вот это вот, да? Это твиты, то есть твиттер, использование твиттера здесь. Ниже вот это, это количество участников, это количество блогов, то есть сколько блогов написали участники этого курса э -э понедельно, понедельно. Ну а вот это, вот это участники, которые участвовали в вебинарах, которые сопровождают этот курс. Вебинары, как правило организаторы, то есть команда тютеров проводит и гостевые вебинары, куда приглашаются ведущие специалисты мира, которые высказывают свои позиции вот по данному конкретному предмету. Значит, 2001 год, 2011 год, наш год, да, вот, который мы сейчас заканчивается, в мире сейчас назван годом массовых открытых дистанционных курсов. Вот такое вот название сейчас прошло по всем сайтам э, мира. В общем-то, были курсы, вы видите, по мобильному обучению был курс, изучало, обучало 600 участников, был курс edu -MOK. это проводил Иллинойский университет, две с половиной количества участников, это курс назывался да, «Образование сегодня-завтра», сегодня-завтра. Курс Change вы можете на него подписаться в любой момент. Он только что начался недавно, все равно где-то шестая, да, седьмая неделя идет. Э -э так э будет длиться 32 недели. То есть весь учебный год будет э длиться этот курс, в котором участвуют э фактически ведущие специалисты мира в области педагог педагогического образования. То есть они обсуждают, вот я задавал да, один вопрос, э где, кто должен измениться? Как изменить наше образование? То ли мы изнутри должны измениться, то ли надо просто создавать новую структуру. Это Бейс, да, вот знакомый фамилия Бейс, очень известный такой специалист дистанционного обучения, он как раз выдвинул такую вот гипотезу, что давайте обсудим, значит, 160 тысяч обучаемых в курсе искусственного интеллекта обучает э, университет Стэнфордский. Ну и здесь вот я сюда написал себя, я в течение этого года провел э, два курса. Один курс был, назывался «Стратегия развития дистанционного обучения» и «Социальные сервисы в дистанционном обучении. Ну и вот, собственно говоря, так, о своем опыте немножко хотел вам рассказать. Ну, а перед этим, вот, немножко, вот, аналитики, знания, вот, такой курс, со ссылочками можно посмотреть этот ролик, значит, курс Learning Analytics, очень интересный курс, ну, идея такая, сейчас в интернете столько инструментов появилось, что фактически мы можем, используя эти инструменты, очень наглядно демонстрировать достижения наших учеников. То есть вот эти вот такие вот схемы, то есть просто мы можем граф, рисовать граф, демонстрирующий нам, как э, активно участвовал тот или другой студент э, в учебном процессе. Есть, ну, вот утверждение знаний может существовать в сети. но с одной стороны, нам все-таки рассказывают, да, что знания только тут. Но тем не менее, вот утверждается, что на каком-то этапе они могут, в общем-то, абстрагироваться они должны, могут появиться в сети, ну, пока да очень. значит, особенности таких курсов особенности таких курсов является большой объем неструктурированной информации то есть, как правило, к одной неделе дается 20, 50, 100 ссылок на различные современные я еще раз обращаю внимание что это дается ссылка на современные материалы. То есть то, что уже отработано, то есть то, что мы 20-30 лет тому назад опубликовали, здесь никого не интересует. Это, э, этот, э, этот материал осваивать надо по другим принципам. А здесь речь идет именно о том, которое, то, те новые знания, которые сейчас появляются. Поэтому здесь мы получаем неструктурированные знания современные, самые-самые-самые последние то есть, которые вот были сгенерированы неделю, две, три месяца тому назад. В общем. Каждый человек, который приходит сюда, он приходит со своей целью. В курсе не прописывается цель. То есть я как преподаватель, а идет вообще-то такой курс команды, каждая команда преподавателя, она ставит свою цель. У каждого, то есть в этом, каждый участник этого процесса имеет свою цель. Я пришел, меня интересует просто. Я хочу посмотреть, что это такое. Я хочу разобраться с этим вопросом, я о нем слышал, я о нем ничего не знаю. Все остальное меня не интересует. То есть человек приходит к своей конкретной цели. Я провожу занятия со своей целью. Она может быть с полная свобода деятельности. Я делаю то, что я считаю нужным. Нет понятия заданий. Нет понятия контроля. Меня никто не контролирует. Я сам себя контролирую. Я достиг своей цели, значит, было обучение, было успешно. Я не, я не достиг своей цели. Причина. Анализируй сам. Разбирайся сам, почему ты ее не достиг. То ли ты плохо работал, то ли э, недостаточно было тебе материалов. Ну и так далее. Ну и, конечно же, особенностью здесь Каждый из нас выступает в роли как учителя, так и ученика. Свою персональную учебную среду сформировал. сформировал. Прислонение, да, очень достаточно за время курса. Ну, здесь надо сказать, человек который занимается обучением иностранным языкам и очень много контактирует с западными коллегами, в разных проектах участвует, поэтому там конечно, отличается от рядового, от рядового преподавателя, но он отличается. Ну, вот эту картинку вы видели, я ее не буду уже объяснять, в общем, знаете, что это такое. Эту картинку я тоже вам показывал, то есть речь идет о чем, что, в принципе, обычный студент, наш студент, в общем-то, конечно, он не готов к открытому курсу, он не сможет учиться в этом курсе. Вы знаете, у нас когда я проводил вот этот курс стратегии развития дистанционного обучения в организации, у меня были люди, которые ну, будем говорить так, я не понимаю говорит, вообще этого курса как такового. Они понимают почему, потому что когда я начал выяснять, он умеет пользоваться только РСС. То есть, а что такое Твиттер, он не понимает, то есть идет масса информации в Твиттере, он это не читает, потому что он ему оно не надо. Он прямо так говорит, вы должны под меня подстроиться, вы мне все в РСС подставьте, тогда я буду у вас учиться. Попасть нельзя, просто он временно существовал, сейчас он уже исчез и показать что-либо. У нас был э -э бюллетень, мы пользовались Google Groups, у нас были гостевые вебинары. В принципе, мы попробовали, один из участников нам предложил попробовать виртуальную среду. В Академии, в Академии, это виртуальная среда разработка наших российских коллег. Она, кстати, сейчас предлагается серия вебинаров по дистанционному обучению в этой среде. Вот, на этой неделе, вот в это время, пока мы заседаем, как раз идут такие вещи. Вы можете туда э зайти, поработать, очень-то интересная достаточно среда. Были блоги участников, мы пользовались Димой, мы пользовались Твиттером, мы пользовались Google Docs в этой системе, в, этой, в этом обучении. А второй курс, ну, в общем-то, мы наблюдаем именно вот до начала занятий. Когда начались занятия, там уже ситуация, конечно, была немножко другая. Значит, посещение у нас постоянно падало. Но вышло на такое стабильное ежедневно, где-то 100 посещений э, курса всегда было. В общем-то, и количество участников, посещ... количество участников, которые посещают то есть количество прочитанных страниц, количество участников. Где-то там 50-100, вот примерно так. Но стабильно. Вот мы вышли на такой вот. Э... Значит, э, официально зарегистрировалось 43 человека, то есть большого количества не было. Но, э, в общем-то, наши наблюдения показывают, что масса людей просто не посчитала целесообразно вообще регистрироваться как таковой. Но раз новые идеи, которые мы с вами генерируем. То есть это после... это после, я еще раз подчеркиваю, для открытых курсов не годится то, что наработано 10-20 лет тому назад. Сюда надо вставлять только то, что вот сгенерировано сегодня. Мало того, некоторые вместе надо будет сюда добавлять по ходу их появления. То есть мы, допустим, сейчас вот с Константином Леонидовичем э, в Твиттере просматриваем все, что можем, участвуем в разных курсах, для того, чтобы сюда вставить самые последние ссылки. То есть ссылки вот где у них давно. Значит, э, э, как результат э, этого всего... У нас там будет создание системы, выбор платформы там и так далее. Ну, первая реакция публики, когда я анонс такой кратенький дал, что мы такой курс сделаем, мне сразу сказали, да ты что ты не выдержишь целый год, 20, я не помню, то ли 20, то ли 30 недель, там я уже называю,